Добрый день, Комсомольский. Я в таком темпе еще не научился, как наш ведущий. Ну постараюсь. Дорогие друзья, хочу поздравить с 15-летним юбилеем. Действительно интересный, действительно. Профессиональный коллектив, на котором никогда не скучно, всегда здорово, всегда зрелищно. И, конечно, поздравить руководителей в лице Светланы и Максима и вручить этот маленький букет. Я думаю, что сегодняшний концерт это станет очередным событием в истории коллектива. И я рад, что мы сегодня с вами будем этому свидетелями. Спасибо, будем смотреть. Здравствуйте, Комсомольск. Здравствуйте, все. Здравствуйте, все, кто за сценой. Я хочу, чтобы вы услышали то, что я сейчас скажу. Я хочу в первую очередь поздравить вас с 15-летием. 15-летием того праздника, с 15-летием праздника под названием Рема, праздника под названием РТР, того праздника, который не бывает и не был бы возможен без поддержки всех, кто поддерживает вас на э, протяжении всех этих 15 лет. И в первую очередь я уполномочен, я хочу передать поздравления и пожелания от народного депутата Украины Константина Валентиновича Жуара и его команды, тех людей, которые помогают вам ежедневно все эти 15 лет. Свет, я тебя вижу. И свет, хочу поблагодарить вас еще, в первую очередь, за детей. За тех детей, которых вы вырастили за эти 15 лет. И за то, что вы учите их быть молодыми, красивыми, здоровыми, модными, именно такими детьми, которыми и должен жителями которых должны быть наши комсомольчане Спасибо большое. Когда впервые я познакомился с, со Светой и Максом, это было на проекте Майданс. И вот про Майданс говорили, что это проект с далеко идущими последствиями. На тот момент я не поверил. Но так случилось, что за очень очень короткий период времени я с Светой и с Максимом стал такими вот, таким типом людей, знаете, вот есть несколько буквально человек в жизни, которых пусть вы не каждый день видите, фактически последний раз мы три года назад виделись. Но вот обязательно при каждом удобном случае, если вы поговорите, то это затянется на час, как минимум. То есть такие вот близкие люди, близкие духом. И когда вот только сказали ребята, что у них 15-летие, я нашел все возможности для того, чтобы приехать. Мы, мы из Винницы приехали. Вот. И это просто большое удовольствие, огромная честь, и просто супер, все такие красивые, все такие стильные, все такие мощные, это просто огромный заряд эмоций. Я поздравляю вас с 15-летием. И просто это разрыв, просто разрыв. Может быть, еще Маринка вам хотя бы два слова скажет. Я очень люблю, на самом деле, считаю вас очень близкими для нас людьми, и, ну, правда, вы всегда в сердце. Спасибо! За то, что мы имеем все это, я благодарен! Спасибо! году, 15 лет назад. И мы просто сделали объявление. Это вообще моя мечта была. А потом Максим, когда присоединился, это уже выросло в большую такую школу. И благодаря друзьям, родителям, и Богу, и детям, всем все это сейчас продолжается. И еще, и еще будет впереди много всего. Не хотим стоять на месте. Вперед и только вперед. Но вообще, Развиваться хотим как бы если достижение, но ну, самое наверное лучшее достижение это когда дети э, начинают умеют выражать себя в танце и потом это им пригождается в жизни, они становятся уверенные в себе и э, могут себя реализовать. И, допустим некоторые уже э, как становятся педагогами и связывают с этим свою жизнь. приятно, что именно хобби перерастает для некоторых может даже их любимое дело и в работу, как у нас. Хотелось бы быть примером и вообще как бы наша задача это здоровый образ жизни и не зря мы назвали нашу школу танцевальной семьей, так как это основная наша цель, чтобы они здесь нашли свой второй дом. В первую очередь хотели бы поблагодарить благотворительный фонд горно-обогатительного комбината Латуса Виктора Викторовича. Конечно же... Дмитрия Геннадьевича, мэра, нашего мэра нашего города, да, Дмит... Дмитрия Геннадьевича. Руслана Клименко, нашего друга хорошего, На который нам постоянно лет. помогает. Могу. Александра Павловича Попова мы хотели потому что без его поддержки мы наверное, не смогли бы, начались да? бы Вот И, конечно же, общественная организация «Родис» Лилия Борисовна, спасибо большое за помощь, которую тоже нам она предоставляет. Также фабрика «Фламинго» и... Не, все, не забыть. Да, а вообще, ну, очень, конечно, классно, что есть люди, которым действительно от души они помогают, и что им не безразлично творчество. да Вот именно побольше бы таких людей. Благодаря им дети, они действительно становятся в этой жизни уверенными, и их, их мечты сбываются. Благодаря вот таким людям, которые вот помогают. Спасибо Живага Живаго э, депутатам тоже спасибо.